Итак, установлен знак. Слава Богу, спасибо большое небайдужим полтовчанам. Спасибо Владимиру Ивченко, депутату горсовета. Сейчас еще с другой стороны снимем. Второй знак должен быть, наконец-то поставлено. Будем надеяться, что сюда заезжать не будет никто. Будем надеяться, что ГАИ будет срабатывать правильно. Спасибо большое. С другой стороны знак. Спасибо тем, кто сделал это. Я думаю, большинство болтовчан будут благодарны. Опять надеюсь, что водители будут соблюдать правила и не заезжать сюда. Добрый день! Большинство болтовчан вас знают как мастера чистоты. В этом районе вашу тележку все отлично знают. Вот эту. Мы видим, как вы здесь добросовестно убираете. У меня один вопрос. Скажите, вы не заметили, когда установлен знак въезд запрещен сюда? Вот стоит знак. Это примерно дня 2 три Дня два-три. Скажите, вы заметили или не заметили, машин меньше стало здесь остановиться? Да, абсолютно меньше. Намного меньше. То есть водители обращают внимание на знак уже, да? Да, да. да. А как вы считаете, это правильное решение было? Ну здесь просто дети гуляют, люди как бы прогулочное место ну, такое. Детей подвозят на машинах. Ну то есть вы определенно сказать не можете. Должна площадь более-менее смотрится, если чистая она, без машин. Без машин. И да. театр наш знаменитый смотрится. Спасибо большое. Пожалуйста. Спасибо вам за ваш труд. Спасибо. Вот все равно. Мы видим, да? Зачем он сюда заехал, неизвестно. Этот тоже стоит. Ну, будем допустим, что подъехал к театру человек. Вот зачем он заезжал сюда, непонятно, да? И поехал. Это уже вопросы к гаи. Опять кирпич не имеет значения, похоже. Да, господа ГАИ, у вас слишком много работы здесь. Проездной двор. И вот, к слову, негде ставить машины. Смотрите, здесь много места. На этой улице в прошлом году убран знак. Так, не вопрос. Хватает людей. Не хотим видеть, не хотим знать. Заборчики говорите. Да наплевать на заборчики. Мы поедем по тротуару. Мы приехали. Хотя вот здесь, сзади этого строения, можно спокойно остановиться, припарковаться, принести все, что надо. Не мы по тротуару, по каменке, минуя всех и вся. Вот так ханума работает.